أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. В прошлой пятничной проповеди я начал рассказывать о Хазрате Абдурахмане бин Ауфе, да будет доволен им Аллах, и сегодня я продолжу рассказ о нем. Хазрат Абдурахман бин Ауф состоял в дружеских отношениях с Умайя бин Халфом. В Сахих Бухари упоминается об убийстве Умайи. Хазрат Абдурахман бин Ауф повествует: «Я написал письмо Умайя бин Халфу, чтобы он взял под защиту моих детей и мое имущество в Мекке, а я, в свою очередь, возьму под защиту его имущество в Медине». Я подписал это письмо именем Абдурахман. Он ответил, что не знает Абдурахмана, и попросил меня подписаться своим прежним именем, и я подписался своим прежним именем Абди Амар. Во время битвы при Бадре, когда все люди спали, я пришел к холму, чтобы охранять их покой и чтобы враги не напали на них внезапно. Неожиданно, каким-то образом, Хазрат Билял увидел Умайю. Он крикнул: «Вождь неверных, Умайя здесь. Если он спасется, то я не смогу спастись». Вместе с Хазратом Билялом вышли и некоторые ансары. Когда мусульмане вместе с Хазратом Билялом подошли к нам, я оставил сына Умайи, чтобы он сражался с ними с той целью, чтобы я и Умайя могли уйти вперед. Мусульмане убили сына Умайи и затем отправились вслед за нами. Мое намерение спасти Умайю не оправдалось. Умайя был толстым человеком, и поэтому он не смог быстро двигаться. Я попросил его лечь, и затем я лег на него, чтобы защитить его своим телом, но они проткнули его снизу своими мечами и убили его. Один из них ранил меня в стопу. Подробности этого события описаны у Табари. Хазрат Абдурахман бин Ауф повествует: Умайя бин Халк был моим другом, и до принятия ислама меня звали Абди Амар. А после принятия ислама меня стали называть Абдурахманом.
मैंने अपने आप को उस पर डाल दिया कि उसे बचाऊं। Однажды Умайя спросил меня: उसके बदन में तलवारें, «Разве ты отрекся от того имени, которое дал тебе твой отец?» तलवार से मेरे पांव पर भी जख्म आ गया। Я ответил: «Да». Он сказал мне: «Мне незнакомо имя Рахман, поэтому назови себя другим именем, чтобы я также мог называть тебя им». यूं बयान है कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ Когда он называл меня моим прежним именем, я не отзывался на него. उमय्या बिन Я сказал ему: «Ты можешь дать мне новое имя?» И он назвал меня Абди Иля. कई में जब मैं इस्लाम लाया तो मेरा नाम अब्दुर्रहमान रखा गया। Я сказал ему, что это хорошее имя. जब कभी वो मुझसे मिलता После этого он всегда называл меня этим именем. आपके रखे हुए नाम से एराज करते हो, मैं कहता हाँ, इस पर वो कहता В день битвы при Бадре я проходил мимо него, неся на себе несколько доспехов. कि कोई और नाम तजवीज़ करो। А он стоял, держа за руки своего сына Али. Обратившись ко мне, он сказал: जवाब नहीं देते, «О, Абди Амар!» से मैं ना वाकिफ Но я не отозвался на это имя. उसके नाम के साथ मैं तुम्हें नहीं पुकारूंगा। Он сказал: हज़रत «О, Абду Иля! कहते हैं Я для тебя прибыльней, чем эти доспехи». कहकर पुकार После этих слов я выбросил доспехи и взял их под свою ने защиту. कहा कि ए अबू अली, Он сказал мне: जो चाहो मुकर्रर कर दो, «Я в своей жизни не видел дня тяжелее сегодняшнего». जवाब नहीं दूंगा। उसने कहा अच्छा, Затем он спросил меня: अब «Кто этот человек в кольчуге с пером страуса на груди?» जब मैं और वो Я ответил: «Это Хамза бин Абду-Мутталиб». इलाह के नाम से Умайя сказал: मैं उसे जवाब «Это из-за него мы оказались в таком положении». यहाँ तक कि बदर का दिन आ В другой версии этого хадиса эти слова произнес его сын. वो अपने बेटे अली बिन उमैया Когда я вел их, Хазрат Билял увидел рядом со мной Умайю. दिलें थीं जिन्हें मैंने हासिल किया था। В Мекке Умайя подвергал мучениям Хазрата Биляла, требуя, чтобы он отрекся от ислама. कि ए अब्दे अमर, Он клал на его грудь тяжелые раскаленные камни и говорил: तब उसने कहा ए अब्दे इलाह, «Ты будешь подвергаться таким мучениям до тех пор, пока не отречешься от ислама». जिनको तुम लिए जा रहे हो ज्यादा बेहतर В ответ Хазрат Билял повторял слова: «Ахад, Ахад, Аллах один, один». यानी उसे पनाह देने के लिए, और उसका और उसके बेटे का हाथ, बेटे अली का हाथ पकड़ लिया तो कहने लगा आज के जैसा दिन मेरे देखने में नहीं आया, जैसा का आज दिन गुजरा है मैंने कभी नहीं देखा। बहरहाल कहते हैं कि मैं इन दोनों को साथ लेकर चल दिया। मैं बाप बेटे के बीच में उनका हाथ पकड़े हुए चला जा रहा था। उमैया ने मुझसे पूछा, И в тот день после битвы при Бадре, когда он увидел Умайю вместе со мной, он крикнул: «Вождь неверных Умайя здесь. Если он спасется, то я не смогу спастись». После этих его слов мусульмане окружили нас, и в этот момент один из этих мусульман убил его сына. Увидев это, Умайя крикнул так громко, что я никогда в жизни не слышал такого крика. Я крикнул ему: «Беги!» Но он не сделал этого. Я сказал ему: «Теперь я бессилен спасти тебя». Мусульмане бросились на него и убили его. После этого Хазрат Абдурахман часто говорил: «Пусть Всевышний Аллах окажет милость Билялу. Он отнял у меня моего пленного, и я потерял свои доспехи». मगर बावजूद इस अजाब के बलाल यही कहते आहद आहद, यानी वो एक है, वो एक है। इसलिए अब जब उसकी नज़र उस पर पड़ी, यानी हज़रत बिलाल की उमैया पर जब नज़र पड़ी तो कहने लगे कि उमैया बिन खलफ कुफर का सरगना है, मैं निजात ना पाऊँ अगर ये बच जाए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, ए बिलाल, ये दोनों मेरे कैदी हैं। बिलाल ने फिर कहा, मैं निजात ना पाऊँ अगर ये बच जाए। हज़रत अब्दुर्रहमान ने हज़रत बिलाल से कहा, ए इब्न सौदा, तुम सुनते हो? बिलाल ने फिर कहा, मैं निजात ना पाऊँ अगर ये बच जाए।
फिर हज़रत बिलाल ने नहायत जोर से चिल्लाकर कहा, ए अल्लाह के अंसार, Хазрат Абдурахман бин Ауф принимал участие в битве при Ухуде. मैं हलाक हो जाऊं अगर ये बच जाए। उनकी इस आवाज पर Во время битвы он стоял рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, कर लिया। и получил 21 ранение. एक शख्स ने उसके बेटे पर तलवार Он был ранен в ногу и после этого стал хромать. सुमैया ने इस जोर Он также потерял 2 своих передних зуба. कभी नहीं सुनी। मैंने कहा भाग जाओ मगर भाग नहीं सकते, अल्लाह की कसम मैं तेरे किसी काम नहीं आ सकता। इतने में हमलावरों ने उन दोनों पर अपनी तलवारों से हमला किया, यहाँ तक कि उन दोनों का काम तमाम कर दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहा करते थे कि अल्लाह ताला बिलाल पर रहम करे। मेरी ज़ेरें भी गईं और कैदी को उन्होंने ज़बरदस्ती मुझसे छीन लिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ जंग उहद में भी शामिल हुए। ग़ज़वा उहद के दिन जब लोगों के पांव उखड़ गए तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साबित कदम रहे। ग़ज़वा उहद के दिन हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को 21 जख्म Хазрат Ибн Умар повествует, जख्म आया। в 6 году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил отряд в количестве 600 человек во главе с Хазратом Абдурахманом бин Ауфом в Даматуль-Джандаль. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собственноручно завязал на его голове черный тюрбан, конец которого оставил висеть между его лопатками. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Я получил весть о том, что там собираются войска, поэтому я отправляю тебя туда. В первую очередь призови в ислам вождя этого племени. Если тебе придется воевать с ними, помни о том, что нельзя никого обманывать, нельзя нарушать своих обещаний, нельзя убивать женщин. Ты должен очистить эту землю от мятежников». Говоря коротко, Хазрат Абдурахман бин Ауф доехал до этой местности и в течение 3 дней призывал их к исламу. На 3-й день их вождь Ассаб бин Амар Калби, который до этого был христианином, принял ислам. Хазрат Абдурахман написал письмо обо всем этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который в ответ предложил ему жениться на дочери этого вождя. Он женился на ней, и они вместе приехали в Медину. Ее звали Тамазар. Позднее она получила известность под куньей Умми Абу Сальма. Умар бин Абдул-Азиз повествует: в 14 году по хиджре произошла битва при Джассаре. Хазрат Умар получил весть о том, что Хазрат Убайр бин Масуд обрел мученическую смерть. В этой битве неверные использовали слонов. Хазрату Умару сообщили о том, что народ Персии уже избрал нового царя, и Хазрат Умар призвал всех мусульман готовиться к джихаду. Он отправил войско, которое остановилось в местности под названием Сарар. Это название горы, которая находится в 3 милях от Медины в сторону Ирака. Хазрат Умар отправил Хазрата Талху бин Убайдуллу вперед в место под названием Афис.
वाकया एक जगह Командующим войском правого крыла он назначил Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, а командующим войска левого крыла Хазрата Зубейра бин Аввама. ताकि वो आपस Своим наместником в Медине он назначил Хазрата Али. दायां बाजू था उस पर हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को Хазрат Умар собрал совет, и все, кто присутствовал там, посоветовали ему самому вместе с войском отправиться в और Персию. हजरत अली को मदीना में अपना कायम मुकाम मुकर्रर कर Этот совет был собран в местности под названием Сарар. हजरत उमर ने Когда Хазрат Талха присоединился к войску, он тоже был того же мнения. मशवरा दिया Но Хазрат Абдурахман бин Ауф не согласился с этим мнением и сказал, किसी से मशवरा नहीं किया था со словами अपने मशवरा किया «Пусть мои родители станут жертвой за вас», वापस आए я обращался только к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и никому другому, кроме него. अल्लाह नहीं थे जब वापस आए तो उन्होंने कहा ठीक है आगे जाना चाहिए Но сегодня я обращаюсь с этими словами к вам, में से थे и я считаю, что вам нужно остаться здесь. Отправьте вперед войска, а сами оставайтесь здесь. उन्होंने कहा Вам уже известно, какого успеха добьются ваши войска по милости Всевышнего Аллаха. ये करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा Если ваши войска потерпят поражение, то это не будет вашим поражением. और ना इसके Но если вы будете убиты, то мусульмане больше не смогут произносить калиму. कि ए वो कि जिस पर मेरे माँ बाप फिदा हों इस मामले का आखिरी फैसला После этого Хазрат Умар стал думать, кого назначить командующим, и в этот момент он получил письмо от Саада, который был старшим по сбору налогов в городе Наджат. उनको ये जवाब दिया आपने Хазрат Умар спросил Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, सरदार के मुकाम पर रुक जाएं «Скажи, кого мне назначить командующим?» शुरू से लेकर अब तक आप देखते Хазрат Абдурахман бин Ауф ответил, हैं लश्करों के मुतालिक अल्लाह ताला «Вы уже нашли этого человека, अगर आपकी फौज это лев из речной долины Саад бин Малик». की माने तो ना होगी अगर इब्तिदा में आप कत्ल हो गए То есть он очень храбрый человек, обладающий искусством командования войском. या शिकस्त खा गए तो मुझे अंदेशा है कि फिर मुसलमान कभी Это предложение понравилось всем, तकबीर नहीं पढ़ सकेंगे и это событие описывается в книге Ат-Табари. उस वक्त जब ये सारी बातें हो रही थीं तो हज़रत उमर किसी शख्स की तलाश में थे जिसको इसका फौज का कमांडर बना के भेजा जाए उसी दौरान उनकी खिदमत में हज़रत साद का खत आया हज़रत उमर की खिदमत में हज़रत साद उस वक्त नजद के सदकात पर मामूर थे हज़रत उमर ने फरमाया अब्दुर्रहमान बिन औफ की बातें सुन के अच्छा फिर मुझे कोई आदमी बतलाओ किसको बनाया जाए किसके सुपुर्द किया जाए हज़रत अब्दुर्रहमान ने कहा कि आदमी तो आपको मिल गया हज़रत उमर ने पूछा वो कौन है हज़रत अब्दुर्रहमान ने कहा कछार का शेर साद बिन मालिक यानी बहुत बहादुर इंसान है बड़ा अच्छा Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, भेजें выделил разным племенам места в Медине, чтобы они обосновались там. का हवाला है Племени Хазрата Абдурахмана бин Ауфа посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выделил землю, которая находилась за мечетью пророка среди пальмовых деревьев. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन Эта земля была куплена Хазратом Зубайром у семейства Хазрата Умара. खजूरों के एक झुंड में रिहाइश के लिए Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обещал Хазрату Абдурахману бин Ауфу, что если он одержит победу над Сирией, то он подарит ему некую землю. आले उमर से ये जागीर Обещанная им местность имела название Салил. उमर की औलाद से बची जगीर खरीद लिया जुबैर ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ से वादा भी फरमाया कि अल्लाह ताला जब मुसलमानों के हाथ पर शाम फतह करेगा तो तुम्हारे लिए फलां हिस्सा ज़मीन होगा चुनाचे हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में जब मुल्क शाम में इस्लाम को फतवात मिली तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को उनकी ज़मीन दी गई उस इलाके का नाम सलील था जहां उन्हें ज़मीन देने का वादा दिया गया था
Хазрат Мугира повествует о том, что он вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принимал участие в битве при Табуке. Он рассказал, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пошел по нужде, он взял бурдюк с водой и ожидал его. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел, он лил ему на руки воду из бурдюка. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, трижды омыл кисти своих рук, затем освободил свои руки до локтей и омыл их. Затем он провел своими мокрыми руками по своим кожаным сапогам. И после этого он присоединился к молящимся, которые уже начали совершать намаз во главе с Хазратом Абдурахманом бин Ауфом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, присоединился к ним на втором ракате. Когда Хазрат Абдурахман бин Ауф закончил намаз, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал совершать пропущенный им ракат. Молящиеся, увидев, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершал молитву вместе с ними, стали волноваться и повторять слова «Субханаллах! Субханаллах!». После совершения намаза, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к ним, сказал: «Вы поступили правильно, совершив намаз вовремя». Хазрат Мугира повествует: «Я хотел предупредить Абдурахмана, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, присоединился к нам. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, чтобы он продолжил совершать намаз. После совершения намаза посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: каждый пророк совершал намаз за спиной благородных людей из его уммы». Этими словами он похвалил Хазрата Абдурахмана и подтвердил, что он является благородным человеком. В одном из повествований говорится о том, что Хазрат Абдурахман бин Ауф совершал очень длинные намазы, но, услышав азан, он тут же останавливался и шел в мечеть. Один из повествующих рассказывает: «Я видел, как Хазрат Абдурахман бин Ауф обходил вокруг Каабы и молился со словами: «О Аллах, спаси меня от скупости моей души». Хазрат Абдулла бин Умар повествует: когда Хазрат Умар был избран халифом, он в этом же году назначил Хазрата Абдурахмана бин Ауфа амиром хаджа. Абу Сальма бин Абдурахман повествует: однажды Хазрат Абдурахман бин Ауф пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и пожаловался ему, что у него в волосах завелись вши. И по этой причине он просил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешения носить одежду из шелка. В те времена носили одежду из хлопка, и, вероятно, ношение шелковой одежды помогало избавиться от вшей. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешил ему это. После смерти Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, халифом был избран Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. Хазрат Абдурахман бин Ауф вместе со своим сыном Абу Сальмой пришел к нему.
Абу Сальма был одет в шелковую одежду, и Хазрат Умар разорвал его одежду, начав с воротника. Хазрат Абдурахман, обратившись к нему, сказал: «Разве вы не знаете, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешил носить такую одежду?» Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, сказал: «Да, я знаю об этом, но это было разрешено в то время, когда вы страдали от вшей. И кроме вас, это не разрешалось никому». Саад бин Ибрагим повествует: Хазрат Абдурахман бин Ауф носил накидку ценой в 400 или 500 дирхем. То есть он носил дорогую одежду. А после переселения он остался ни с чем, но Всевышний Аллах благословил его имущество так, что он вновь разбогател. Хазрат Абу Бакр, находясь при смерти, назначил Хазрата Умара следующим халифом. До принятия решения об этом назначении он советовался с Хазратом Абдурахманом бин Ауфом, который в этой связи сказал: «О халиф Аллаха, ваше мнение всегда лучше, чем у других людей, и вам хорошо известен гнев Хазрата Умара. Хазрат Абу Бакр сказал: «Это из-за того, что он видит мою мягкость, поэтому в целях соблюдения равновесия он поступает строже. Однако он смягчится, если будет принимать решения самостоятельно. О Абу Мухаммад, когда я гневаюсь по тому или иному делу, он всегда успокаивает меня, но когда я проявляю мягкость, он советует мне быть строже. О Абу Мухаммад, никому не говори о том, что я тебе сказал». После победы над Меккой стали приезжать различные делегации, и Хазрат Халид бин Валид был отправлен к племени Бану Джузайма. Люди из этого племени уже давно убили Ауфа, отца Абдурахмана и дядю Халида бин Валида Фатиха бин Мугаиру. И по ошибке Халида бин Валида был убит один человек из этого племени. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, он был очень недоволен, и он даже заплатил выкуп за него. Когда об этом узнал Хазрат Абдурахман бин Ауф, он обратился к Хазрату Халиду бин Валиду и сказал: «Ты убил его ради того, чтобы отомстить за своего убитого дядю?» Хазрат Халид бин Валид с гневом ответил: «Они также убили и твоего отца». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаху, узнал об этой ссоре, он сказал: «О мои сподвижники, не ссорьтесь. Даже если кто-то из вас пожертвует на пути Аллаха золото величиной с гору Ухуд, клянусь Аллахом, в чьей длани находится моя жизнь, они не будут равны даже незначительным жертвам первых сподвижников». То есть эти сподвижники обладают наивысшим статусом, поскольку они принесли множество жертв, и с ними нельзя сравниваться. Относительно Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Он вождь вождей мусульман».
इब्तदाई ईमान लाने वालों में से हो, इसलिए Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также сказал о нем: «Он достоин доверия как на небесах, так и на земле». ये बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची, क्योंकि हज़रत खालिद ने ज़रा गुस्से और नाराज़गी का इजहार किया था। आन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात पहुंची तो आपने फरमाया, मेरे असहाब को छोड़ दो, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर तुम में से कोई ओहद पहाड़ जितना सोना भी खर्च करे तो उनके मामूली खर्च को भी नहीं पहुंच सकता। बहुत बड़ा मुकाम है इन लोगों का। इन इब्तदाई साहबा की कुर्बानियाँ बहुत ज़्यादा थी, इनका मुकाबला ही नहीं किया जा सकता। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ के मुतल्लिक़ फरमाया कि वो मुसलमानों के सरदारों के सरदार हैं, और ये भी फरमाया कि Однажды Хазрат Абдурахман сильно заболел и потерял сознание. और ज़मीन में भी अमीन है। Увидев его в таком состоянии, его жена закричала. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ Придя в себя, он сказал: «Когда я потерял сознание, ко мне пришли два человека. उनकी अहलिया के मुंह से चीख निकल गई, यानी काफ़ी बुरी हालत हो गई, इस गम की हालत में उनकी चीख निकली। बहरहाल जब उनको उसके बाद बेहतरी भी आ गई सेहत में, तबीयत में, जब उनको फाका हुआ तो कहने लगे कि जब ये गसी तारी हुई थी तो मेरे पास दो शख्स आए। उस वक्त जो नज़ारा मैंने देखा, उस हालत में दो शख्स आए और उन्होंने कहा, चलो गालिब अमीन ज़ात के सामने तुम्हारा फैसला कराते हैं। तो उन दोनों को एक शख्स और मिला, एक तीसरा शख्स मिला। Науфал бин Аяс Фазли повествует: क्योंकि ये माँ के पेट से Хазрат Абдурахман бин Ауф часто посещал наши собрания. Он был очень благородным другом. नौफल बिन Однажды он позвал нас к себе домой. अब्दुर्रहमान बिन औफ Совершив омовение, он сам вышел встречать нас, и в руках он держал блюдо с мясом и хлебом. ले गए। गुस्ल करके बाहर Затем, по непонятной нам причине, он стал рыдать. लाए। Мы спросили его: «О, Абу Мухаммад, почему ты плачешь?» Он сказал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покинул этот мир в тот момент, когда у его домочадцев не было в достаточном количестве даже ячменного хлеба. И я не считаю, это богатство, которое было дано нам, будет лучше для нас. Мы еще не знаем, благом или испытанием является для нас данная нам долгая жизнь». То есть подвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень сильно любили его и его домочадцев. वो हमारे लिए बेहतर हो, Точно так же они любили и друг друга. करने का मौका मिला है, ये हमारे लिए बेहतर है या कोई इब्तिला या इम्तिहान है। ये थे साहबा के जज्बात, एक तो अल्लाह ताला का खौफ और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके घर वालों के लिए जज्बात का इजहार। इन्हीं जज्बात का ये सिर्फ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं था, बल्कि सहाबा के लिए भी आपस में इजहार होता था इस मौसली मोहब्बत का, जो आपस में Однажды во время ифтара перед ним поставили изысканное блюдо. एक वाक़या आता है। Увидев его, он вспомнил о своих тяжелых временах и сказал: अफ्तारी के वक्त खाना लाया गया, «Мусаб бин Умейр был убит в битве при Уходе, и он был лучше меня. तो हज़रत अब्दुर्रहमान У нас не хватило ткани, чтобы завернуть его. मुख्तलिफ किस्म के खाने आए, Когда мы закрывали его лицо, обнажались его ноги. लुकमा उसमें से आपने एक दफा खाने Когда мы закрывали его ноги, обнажалось его лицо. डाला तो रिक्कत तारीख हो गई Хамза был убит, и он был лучше меня. कि मुसअब बिन उमैर Однако после этого мы обрели много богатств этого мира, и я боюсь, как бы мы не получили все награды за наши благие деяния, находящиеся в этом мире. कफन के लिए कपड़ा नहीं था, После этого он сильно зарыдал и перестал есть. और उस कफन की क्या हालत थी, अगर पाँव ढांकते तो सर नंगा हो जाता था, सर ढांकते थे तो पाँव नंगे हो जाते थे। फिर कहने लगे हज़रत अब्दुर्रहमान कि हमजा शहीद हुए, वो भी मुझसे बेहतर थे, लेकिन हमें माली फराखी और दुनियावी आसाइश अता की गई
और हमें इससे हिस्सा वाफर मिला। मुझे डर है कि हमारी नेकियों को अजर Мать верующих, Хазрат Умми Сальма, да будет доволен ею Аллах, повествует: और खाना छोड़ दिया। однажды ко мне пришел Абдурахман бин Ауф и сказал: «О моя мать, я боюсь, что мое богатство погубит меня, поскольку я самый богатый человек среди курайшитов». Я сказал ему: нужно расходовать свое имущество на пути Аллаха, и в этом случае не возникнет никаких вопросов о гибели. Я слышала, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил: «У меня есть такие друзья, с которыми я уже никогда не встречусь после прощания». То есть они не смогут достичь такого высокого уровня. Хазрат Абдурахман бин Ауф повествует: «Я вышел из дома Умми Сальма и по пути встретил Хазрата Умара. Я рассказал ему этот хадис посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После этого он пошел к Хазрат Умми Сальме и сказал: «Скажите, поклявшись Аллахом, я тоже нахожусь среди тех людей, которые больше не смогут увидеть посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Она ответила: «Нет, ты не из них. Однако, кроме тебя, я не могу сказать такое о других людях». Да будет ясно, что Хазрат Абдурахман бин Ауф был среди тех сподвижников, которым еще при жизни посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил благую весть о рае. Однако, несмотря на это, они очень сильно страшились гнева Всевышнего Аллаха и всегда беспокоились о будущем мире. После совета Хазрат Умми Сальмы, Хазрат Абдурахман бин Ауф стал еще обильнее жертвовать своим имуществом. Абдулла ибн Аббас сообщил, что Умар ибн Аль-Хаттаб отправился в Шам, и когда он уже прибыл в Сарак, селение в долине города Табук, которое находилось в 13 днях пути от Медины, ему встретились живущие в регионе Шама Абу Убайда ибн Аль-Джарах и его спутники, и они сообщили ему, что в Шаме распространилась чума. Ибн Аббас рассказал: «Тогда Умар сказал: позови ко мне первых мухаджиров». И я позвал их, и он стал совещаться с ними, и сообщил им, что в Шаме распространилась чума. Они заняли разные точки зрения. Затем он сказал: позовите мне ансаров. И я позвал их, и он совещался с ними. Они последовали по пути мухаджиров и также разошлись во мнениях. Затем он сказал: позови мне тех, кто был здесь из старейшин курайшитов, совершивших переселение после взятия Мекки. Они сказали: мы считаем, что ты должен повернуть людей назад и не вести их к этой чуме. Тогда Умар сказал: утром я буду в седле, и чтобы вы тоже все были в седле. Тогда Убайдулла ибн Аль-Джарах сказал: неужели это бегство от предопределения Аллаха? Хазрат Умар сказал: почему же это сказал ты, Абу Убайда? Умару было неприятно несогласие с ним. Да, мы убегаем от предопределения Аллаха к предопределению Аллаха. Вот ты, если бы у тебя были верблюдицы, и они спустились бы в долину, один склон которой травяной, а другой каменистый, разве ты, выпасывая их на травянистом склоне, не стал бы пасти их по предопределению Аллаха?
अल्लाह की तकदीर से फरार मुमकिन है। И даже если бы ты выпасывал их на каменистом склоне, то все равно пас бы их по предопределению Аллаха. क्या इससे फरार हो सकते हैं आप? हज़रत उमर ने हज़रत अबू बैदा से फरमाया कि ऐ अबू बैदा, काश तुम्हारे अलावा किसी और ने ये बात कही होती। हाँ, हम अल्लाह की एक तकदीर से फरार होते हुए अल्लाह ही की एक दूसरी तकदीर की तरफ जाते हैं। अगर तुम्हारे पास, फिर आगे हज़रत उमर ने उनको फरमाया कि अगर तुम्हारे पास ऊँट हो, मिसाल दी इसकी, ये तकदीर क्या है अल्लाह ताला की, मिसाल देते हुए फरमाया कि अगर तुम्हारे पास ऊँट हो और तुम उनको लेकर ऐसी वादी में उतरो जिसके दो किनारे हों, एक सरसब्ज हो और दूसरा खुश्क, तो क्या ऐसा नहीं कि अगर तुम अपने ऊँटों को सरसब्ज जगह पर चराओ तो वो अल्लाह की तकदीर से है, और अगर तुम उनको खुश्क जगह पर चराओ तो वो भी अल्लाह की तकदीर से ही है। अब अल्लाह की तकदीर ने तुम्हारे ऊपर दो ऑप्शन दे दिए हैं, एक सब्ज चरागाह है, एक जहाँ बिल्कुल खुश जगह है, Он сказал, कद्दू का झाड़ियाँ या घास है, и пришел Абдурахман ибн Ауф, который отсутствовал по какой-то своей нужде, и сказал, उगाया सब्जा «Поистине, у меня есть об этом знание. और तकदीर से, ये दोनों अल्लाह ताला की तकदीर है। Я слышал, как посланник Аллаха говорил, बेहतर ऑप्शन लेनी है, जाहिर है если услышите про ее появление, то есть появление чумы на какой-то земле, रावी कहते то не подступайте к ней. हैं ये बातें, А если она случится на той земле, где вы будете находиться, उसके बाद कहते हैं то не выходите, убегая от нее». जो पहले अपनी किसी मसरूफी की वजह से Хазур поясняет, नहीं हो सके थे। и сейчас люди поступают согласно этому правилу. इल्म है, अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, Сейчас все границы закрыты, и люди ограничены в своем движении. मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए Эпидемия распространяется там, где не поступают согласно этому правилу. कि वहाँ कोई वबा फूट पड़ी है, Одним словом, это и есть основное правило, начало которому было положено посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. वहाँ से फरार होते हुए बाहर मत निकलो। जहाँ वबा फूट पड़ी है वहाँ जाना नहीं, और जिस इलाके में रहते हो और वहाँ वबा है फिर वहाँ से बाहर ना निकलो, और उस अपने आप को वहीं रखो ताकि वो मर्ज या वो वबा जो है वो बाहर दूसरे लोगों में न फैले। आजकल दुनिया इस पर जो अमल कर रही है लॉकडाउन में, जिन्होंने वक्त पे किया वहाँ काफ़ी हद तक उसको महदूद कर लिया, कंटेन कर लिया बीमारी को, जहाँ नहीं कर सके और लापरवाही की तो वहाँ ये फैलती जा रही है। बहरहाल ये बुनियादी नुक्ता हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में अपने सहाबा को बता दिया। इस पर हज़रत उमर Далее в хадисе изрекается, की तारीफ बयान की। услышав об этом, Хазрат Умар вознес хвалу Аллаху и возвратился обратно. बिन मखरमा बयान करते हैं, Хазрат Мусавар бин Махрама повествует, जब सही हालत में थे, когда Хазрат Умар был здоров, ему говорили, что будет лучше уже сейчас назначить себе преемника. लेकिन आप इनका Но он не соглашался с этим. फिर एक रोज आप मेंबर पर तशरीफ लाए Однажды, поднявшись на минбар, он сказал, और फरमाया अगर मैं मर जाऊं «Когда я умру, этот вопрос будут решать 6 человек. तो जिम्मे होगा। Это те люди, которыми был доволен посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще при жизни. कि आप इन सब से राजी, Это Хазрат Али бин Абу Талиб, अली बिन अबू तालिब Хазрат Зубейр бин Аввам, और आपके नजीर Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Усман бин Аффан, बिन औफ, Хазрат Талха бин Убайдулла и Хазрат Саад бин Малик, да будет доволен имя Аллах. और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह और आपके नजीर Знайте, что они должны поступить с богобоязненностью и справедливостью. को फैसला करने में अल्लाह का तकवा इख्तियार करने और तकसीम में Абу Джафар повествует, इख्तियार करने का हुक्म देता है। Хазрат Умар бин Хаттаб сказал, जाफर बयान करते हैं, если они при решении этого вопроса получат по 2 голоса, они должны снова собраться для решения этого вопроса. फिर अगर दो Если на одной стороне будет 4 человека и на другой 2, то вопрос будет решен в пользу большинства. इख्तियार करो। Если они разделятся пополам, то решающий голос останется за Абдурахманом бин Ауфом. 3 और 3 की राय मुत्तफिक Все люди должны подчиняться их решению. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ होंगे, उस तरफ के लोगों की सुनो। Хазрат Абдурахман бин Саид повествует, अब्दुर्रहमान после своего ранения Хазрат Умар назначил Хазрата Сухейба имамом для проведения коллективного намаза. तो आपने फरमाया
Он трижды повторил: Сухейб будет вашим имамом. Решение этого вопроса будет возложено на этих 6 сподвижников. Все должны подчиниться им. Тем, кто не подчинится им, следует отрубить шею. То есть ответственность за избрание следующего халифа будет возложена на этих 6 сподвижников. Хазрат Анас бин Малик повествует: находясь при смерти, Хазрат Умар позвал к себе Хазрата Талху и сказал: «Выбери 50 человек и заставь этих 6 людей принять решение о выборе своего амира в течение 3 дней». Затем он сказал: «О Аллах, Ты один являешься свидетелем этого». Исхак бин Абдулла повествует: после похорон Хазрата Умара, Хазрат Абу Талха некоторое время постоял у его могилы и затем присоединился к этим 6 сподвижникам. Эти люди доверились в этом вопросе Абдурахману бин Ауфу. Они сказали, что он имеет право выбрать того, кого он пожелает. Абу Талха вместе со своими людьми стоял возле дома Абдурахмана до тех пор, пока они не принесли обет верности Хазрату Усману. Хазрат Сальма бин Абу Сальма со слов своего отца повествует: самым первым обет верности Хазрату Усману принес Хазрат Абдурахман бин Ауф, потом Хазрат Али. Вольноотпущенник Хазрата Умара, Умар бин Умейра, со слов своего деда повествует: самым первым обет верности Хазрату Усману принес Хазрат Али и затем другие люди. В хадисе Бухари есть повествование, что нападение на Хазрата Умара было совершено в тот момент, когда он начал молитву со словами «Аллаху Акбар», «Аллах велик». Будучи тяжело раненым, он взял за руку Хазрата Абдурахмана бин Ауфа и поставил его на свое место. Хазрат Абдурахман бин Ауф провел очень короткий намаз. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в связи с избранием Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, сказал: когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, был ранен и понял, что его смерть уже пришла, он назначил 6 человек и посоветовал им избрать халифом одного из них. Среди них были Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Саад бин Аби Вакас, Хазрат Зубейр и Хазрат Талха, да будет доволен ими Аллах. В дополнение к ним он включил Хазрата Абдуллу бин Умара, да будет доволен им Аллах, в качестве советника, но не объявил его обладателем права на халифат. Он также предупредил, что эти люди должны принять решение в течение 3 дней, и Хазрат Сухейб, да будет доволен им Аллах, должен возглавлять молитву в течение этого периода времени. Он назначил Хазрата Мигдада ибн Аль-Асвада, да будет доволен им Аллах, наблюдать за процессом консультаций и выбора халифа, и поручил ему собрать коллегию выборщиков в одном месте и охранять их. Он дал еще несколько указаний. Народ должен принести обет верности тому, кто будет избран большинством голосов, и если кто-то откажется это сделать, то он должен быть убит. Если у каждой из сторон будет по 3 голоса, то Хазрат Абдулла ибн Умар, да будет доволен им Аллах, даст рекомендацию, кто должен стать халифом. Если члены комитета избирателей не согласятся с решением Хазрата Абдуллы ибн Умара, то халифом должен быть назначен человек, которого выберет Абдурахман бин Ауф. Этот вопрос обсуждали 5 из этих людей, поскольку Хазрата Талхи в то время не было в Медине, но они не смогли прийти к какому-либо выводу. Спустя очень долгое время Хазрат Абдурахман ибн Ауф спросил, не хочет ли кто-нибудь отозвать свое имя, но все они промолчали. После этого Хазрат Абдурахман ибн Ауф отозвал свое имя. Затем Хазрат Усман отозвал свое имя.
И затем еще двое сделали то же самое. जो शख्स अपना मनाम वापस लेना चाहता है वो बोले। Хазрат Али промолчал. खामोश रहे तो अब्दुर्रहमान Наконец, члены комитета избирателей взяли с Хазрата Абдурахмана ибн Ауфа обещание, что он будет полностью беспристрастным, и возложили ответственность на принятие решения на него. अब्दुर्रहमान बिन औफ से अहद लिया कि वो फैसला करने में कोई रियायत नहीं करेंगे। उन्होंने В течение 3 дней Хазрат Абдурахман ибн Ауф посещал каждый дом в Медине, чтобы узнать мнение каждого мужчины и каждой женщины по этому вопросу. तारी नहीं होगी। जब अहद हो गया तो सारा काम हज़रत И все они выразили свое согласие с выбором халифом Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах. गए और मर्दों और औरतों से पूछा कि उनकी राय किस शख्स की खिलाफत के हक में है। सबने यही कहा कि उन्हें हज़रत उस्मान की खिलाफत मंजूर है। चुनांचे उन्होंने हज़रत उस्मान के हक में अपना फैसला Есть еще один длинный рассказ об этом, о котором, иншаллах, я расскажу в следующую пятницу. वो इंशाल्लाह बाकी В следующую пятницу я продолжу свой рассказ о Хазрате Абдурахмане бин Ауфе. तो लहदा बयान हो जाएगी। В этот рассказ можно будет включить и повествование о выборе халифом Хазрата Усмана и жизнеописание Хазрата Умара. वो लंबी रिवायत मेरे ख्याल में Пока же, в следующую пятницу, я продолжу рассказ о жизнеописании Хазрата Абдурахмана бин Ауфа. Иншаллах. उसके बावजूद भी कुछ हिस्सा है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का जिंदगी के वाक़यात का, उनकी नेकियों का, उनकी सीरत का, वो इंशाअल्लाह ताला आइंदा बयान होगा खुद में। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر